Приветствую всех на канале Arduino на сайте Портал ПК. И сегодня мы вырежем на фрезерном станке вот таких вот два сердечка. Сердечко в сердечке. Ну что, приступим? Несмотря на то, что двигатель не очень-то мощный, обороты недостаточны для гравирования, фрезерования. Все прошло отлично. Глубина фрезерования 1 мм. Двигатель не очень сильно нагрелся, чуть-чуть теплый. Как видно по программе, местами начинает передвижение рывками. Вот что получается. Вот такой вот глубины. Еще на 1 мм и прорежем насквозь.
С этой стороны не все прорезалось, но практически. Сегодня мы с вами вырезали вот такие вот сердечки. В следующем видео отвечу на вопросы зрителей и на те вопросы, которые мне задавали в социальных сетях. Не пропустите. Если вам понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и всем пока-пока. До встречи в следующем видео.